Ребят, всем привет! Сегодня решил масло поменять на Джуке, но дело сейчас не в масле замене. Вот, уже меняю, снял защиту, уже масло стекло. Сегодня у меня ровно 100 тысяч километров пробега. Сейчас вам покажу одну особенность. Как-то я месяц назад заметил, что у меня как будто стучат от плохого бензина. Ну, здесь нет гидрокомпенсаторов, как бы клапана вот так вот, знаешь, подстукивает, когда едете вы на второй передаче и газу даете, стучит на второй передаче с первой на вторую. Почему это происходит? Некоторые путают, начинают бензин, заправки менять, но это даже не в этом дело. Смотрите, что происходит. Вот у нас есть соединительная труба, вот она, коллектор так называемый, вот он. И у нас вот здесь есть соединительное кольцо. И вот смотрите, что происходит. Смотрите. Видите? Двигается. Это кольцо, оно вот отсюда отошло. То есть, смотрите. Вот здесь сечет и получается металлический стук. Кому-то это будет полезное, может, видео. Вот это нужно менять. Покупается вот с этими болтами, все в сборе. И кольцо уплотнительное надо покупать. Но желательно, конечно, и там поменять. За столько лет у самого коллектора. Их всего раз, два, три. Три кольца и 6 вот таких вот болтов. Комплектом можно купить все это дело и поменять. В общем, вот такой у меня сегодня ремонт. Не знаю, успею я сегодня поменять это дело или на завтра оставлю. Но причину я выявил. Почему подстукивает с первой на вторую при резком нажатии на газ, когда вы стартуете со светофора, некий стук клапанов, так называемый, так будем называть его. По задумке нужно снимать штаны, а это значит, вы не сразу же купите болты и все прокладки, и вот эти вот флянцы, вам нужно будет ждать. Но у меня вот, мне повезло, то есть смотрите, я просто ее высунул из этой трубы, вот смотрите, и здесь я сейчас флянец приварю. Какой я флянец купил? Вот вы видите, сумма его 1000 рублей. То есть я сейчас вот так вот сюда насажу его и сюда его примострячу. Потом вам все это покажу. Флянец продается в любом магазине. Вот запомните, 55 на 60. Чтобы нам не снимать все это дело, мы вот просто сюда его приварим. Естественно, нужно будет зачистить это место, потому что катализатор вот нам уже автогеном не обварить будет. Ну, кто каким сваркой использует, я буду использовать автоген. И устраню вот этот вот стук, щелчки такие. Так вот, когда едете, вы разгоняетесь, резко стартуете, вот как на спортивном автомобиле. У вас получается как клапана. Так, ты и прекращает. Это вот это и есть проблема. Она многое, проблема это описывалась в группах, никто ее так и не нашел причину. Но вот я увидел, это 100% вот из-за этой вещи. Никакие масла, никакие бензины, заправки вам не помогут поменять октановое число. Там некоторые говорят октановое число поменять, и у меня прекращалось. Нет, все это не то. Вот, задняя часть у меня идеально. Вот глушитель как стоял, так и стоит. И в принципе все будет идеально. Масло я заливаю вот такой вот Nissan 5W40. Всегда его лью, и проблем никаких не возникало. Слил я масло. В общем, с фильтром маленько проблема. То есть фильтр я вот такой вот ставлю. Вот. Все время его использую, и проблем тоже с ним никогда не было. Проблема у меня сейчас одна. То есть не откручивается фильтр. Так затянуло его. Вот смотрите, цепь я уже поставил туда. Ничего не помогает. Наверное, сейчас придется как-то другим методом открыть. Вернее, его как-то
провернуть нужно будет. И уже потом вытирать там это место. Ну, я не знаю, может быть, его как-то надо будет разорвать другим методом, я не знаю как. Вот видите, цепь я уже поставил, ничего не получается. Ребят, когда будете все менять, смотрите, чтобы здесь не было никаких подтеков. Сразу одновременно смотрите шрузовые резинки, чтобы не были пыльники вот эти вот порваны. Все сразу проверяйте, чтобы потом ничего у вас 100 раз вы не переделали, так сказать. Вот наши сайлент-блоки рычагов. Вот наш сайлент-блок подрамника, смотрите. Вот, все монтажкой можно вставить, пошатать и проверить. И там то же самое. У нас резинки переднего подрамника стоят вот здесь вот. Раз. И второй вот здесь вот. В общем, смотрите. У меня все, в принципе, новое. Я имею в виду куплено. Но все старое просто идеально работает. И менять здесь нечего. Вот. Все у меня есть. И стойки передние. Вообще все. Даже пересказывать не буду. Начиная от шаровых и заканчивая колодками и стойками стабилизаторов, втулками, сайлент-блоками. Все я накупил. И задние тоже часть. Но ничего не пригодилось. Все лежит в пакетах. Масло вот я залил. Смотрите, у каждой баночки осталось ровно по литру. То есть это я заменял 10 тысяч назад. У меня осталось литр. И 10 тысяч назад. Ой, вернее сейчас вот я поменял 10 тысяч. Проехал тоже вот масло. Сейчас вот перелью с одной канистры в другую. И уже будет 2 литра. То есть в следующий раз можно просто купить меньше масла. И вот, по сути дела, вот такой лайфхак. Но это у кого не жрет масло. У меня не жрет автомобиль масло. И, в принципе, вот вы видите, осталось 2 канистры. Заодно хотел вам показать наклейку. Кто-то меня спрашивал. Вот она у меня уже висит 10 лет. Смотрите. Это винил. В общем, посередине он режется. Вот здесь вот вы видите. Прорезается. И вот она как стоит, эта наклейка, так и есть. Никаких вот, как вы видите, ни сколов, ничего здесь нету. Кому нужно, размеры дам этой наклейки. Заказывайте, 1200 рублей на 2 стороны получается. Вот, заказывал я в типографии, любой книжной или обычной типографии, реклама. Делают за 20 минут. Многие меня спрашивали про колеса, ребят. И вот вам поясняю, чтобы 100 раз не писать, какие колеса у меня установлены. Смотрите, колеса установлены вылет ET40. Размер этих колес 18. И, естественно, резина 225 на 55. Вот, смотрите. В общем, колеса это Infiniti FX 35. 7 лучей. Они бывают зимние, у меня 8 лучей. Иногда вы видите, у меня заниженная подвеска, иногда вот высокая. Сейчас стоят родные пружины. Вот я вам покажу сейчас их. Вот родные пружины стоят. Когда на фотках вы видите, иногда занижены. То есть я пружины менял и ставил уже не родные пружины, а покупные. То есть на 15 сантиметров занижал. Даже, по-моему, на 30, я уже точно не могу вам сказать, 30 миллиметров. Но было некомфортно, поэтому привел в сток. Все, и поставил. Вот сейчас вот вы видите в стоке, все родное. И вот как вот сейчас машина должна быть с завода. Так вот она. Конечно, смотрится похуже, но покомфортней. Может быть, месяцем позднее я верну все опять назад. И пока лето поезжу. Менять быстро. И, в общем, приму решение, в общем. Ну вот все. Вот такое соединение получилось. Все устранено. И теперь стука нет этого.
Пока есть время, расскажу про обвес. Импульский обвес, накладки так называемые, они ставятся вот на нижнюю часть губы нашей. Вот смотрите, как это выглядит. Снизу сейчас вам покажу. Вот так вот снизу, и защита прикручивается снизу. Ничего не мешает, клинерс не уменьшается, все то же самое. И по бокам вот крепится на такие заклепки, видите. Ну вот, все. Тихо работает глушитель, вообще приятно. Может быть, вам не слышно, потому что здесь автомобили ездят, но... В общем, вердикт такой. Когда вы разгоняетесь, и у вас идут щелчки от двигателя, то есть как стучат у классик автомобилей, у шестерок клапана, это дело в глушителе. Проблема довольно-таки острая, то есть все меняют, еще раз повторю. И в группу я все перечитал, это группа, форум на www.nissan.ru. В общем, так и не нашли, но вот наконец-то я эту болячку нашел, и я думаю, что это видео пригодится всем тем, кто такой же проблемой озадачен. Всем удачи и удачи на дорогах!